Лесик Андрей Анатольевич, Чарльский военкомат, 9 -го -го на 25 Андрей, отримали повістку, ви розписалися, так? Звичайно. І що далі теперь? Ну, завтра в 9 утра пойду в военкомат. Там написано перечень документов, которые нужно с собой захватить, какие найду, обязательно возьму. И тем не менее, хотел бы обратить ваше внимание, что ключевая позиция то, что именно таким образом делать, они считают, что это правильно. Это дискредитирует армию как таковую. Мы ни от кого не прятались, я думаю, что большинство депутатов также, находясь дома, могли бы получить эту повестку. Но подчеркнуть э -э, подчеркну то, что очереди руководить сегодня областным военкоматом, в том числе и Харьковской области, не стоит. Люди выполняют свою функцию. Идет приказ волнокомандующего, шестая волна мобилизации и так далее. Мы до все в не служили? До этого не служил. Был на военной карте, в медицинском университете. Могу сказать, что в 2013 году проходил один день, служил, бегал 100 метров, подтягивался, сдавал э, какие-то тесты. Скажу, что был одним из лучших. Всегда заинтересован в том, чтобы наше государство процветало, чтобы наша армия была сильная. Но то, что сегодня происходит э, в нашей стране, ответ на этот вопрос – сама статистика. Желающих служить українській армії. Я уверен, что все люди понимают и любят ...своє государство, но то, что творит сегодняшняя власть, центральная, Киевская, не укладывается никакие рамки. В яких військах ви себе бачили? Доктор. Угу. То тобто ви готові лікувати, якщо потрапите до країна? Всегда готов служити Україні. Лихувати, ви готові? Готов. Чи готові якщо лікувати... направят, ми будемо действовать в рамках. действующего законодательства. То есть не будете там какие Никаких лазейк мы искать не будем. Единственное, можно сказать, что э, какую цель они преследуют. И я в самом деле подчеркну, что это была пиар-акция областного военкомата, не более чем. Тем самым дискредитируя Вооруженные силы Украины. Потому а, что... это, это моя что? позиция, потому что результат какой-то должен быть после этого. Если, скажем, результат пшик, тогда это просто содрогание воздуха. А, то есть, если вас не если считает, можно, можно я вам скажу. Пшик. Ну, вы можете понимать, как хотите. Вы верите, что вас и ваши заберут в вами? В нашем государстве может быть что угодно, время покажет, как будет. Но подчеркиваю, что я люблю свое государство, люблю город и врагов у нас нет. Obrigado.